Привет, друзья! Вы на канале ББК Босс Калибос. И сегодня, друзья, мы пришли в гости в квартиру к нашим друзьям. И мы покажем вам, как они классно живут. У них такая классная, красивая квартира, оформлена в современном стиле. И Мише подарили подарки. Какие подарки тебе подарили, Мишуль? Какой подарок? Друзья, смотрите, жидкий свет. Мы вам потом покажем, что это такое. Да, сынуль? Да. А еще что тебе подарили? Друзья, Мише подарили вот такой классный кран. Да, Миша вот такой классный кран подарили. Это пожарная машина, супер пожарная машина с такой лестницей, чтобы тушить пожары. Да? Вот такая классная. Еще Мише подарили вот такие две машинки. Одну купила Миша мама, а другую Мише подарила тетя Наташа. Да? А теперь давай, Миш, мы познакомим наших друзей с хозяевами квартиры. Где у нас дядя Леша? Где? Давай посмотрим дядю Лешу. Где дядя Леша? Дядя Леша, привет! Привет всем. Дядя Леша. А это сынуля дяди Леши. Это Роман Алексеевич. Роман Алексеевич. Вот такой. Друзья, у них классная квартира, оформлена в современном стиле. Посмотрите, какая классная квартира. Это вот. Подарок. Это подарок. Это Миша подарил Роме вот такой подарок. Бульдозер такой, да? Бульдозер. Бульдозер, классный Держи, бульдозер. бульдозер. Бульдозер, классный бульдозер. Он пока не Держи, может. держи, он пока не может, но ничего. Мы немножко тут подрасчитали. Не попали в десятку. Но это на вырост подарили. Да? Роме машинку такую. Мишоль, Миша говорил, дети маленькие только соски любят, а машинку мне, да? Но Мише тоже подарили классные подарки. И Миша этот подарок подарил Роме. Да? Да. Супер. Дядь Леш. Спасибо. Спасибо, классный Спасибо, бульдозер. говорит Ромка. Спасибо. Рома говорит спасибо. Какой хохолок, Миша. какой хохолок, Ура. Посмотрите какой. Индеец, Винету, дальняя стрела. Да? Ну чего, пойдем показывать квартиру? Пойдем, Ром? Пойдем. Мишунечка, пойдем? Спросим наших друзей. Так, можно посмотреть квартирку? Друзья, посмотрите. Вот такая компания у нас, классная. Вот посмотрите, вот мы сидим. Экскаватор, Миша показывает. Экскаватор, он подарил Роме. Вот такой классный экскаватор. Друзья, дядя Леша у нас занимается кухнями. У него вот такая классная кухня, супер-пупер. Детский психолог. Посмотрите, у нас тут все специалисты, и детские психологи, и взрослые психологи. Вот дядя Леша взрослый психолог. Вот, посмотрите. Вообще психолог. Вообще психологи, все психологи, друзья. Мы находимся сейчас где? Тетя Наташа. В Кудрово. Новая Кекери. В Кудрово. Друзья, в Кудрово мы находимся в гостях. Селжский район. Вот такая классная квартира. Мы пришли на новоселье. Мы получаем огромное удовольствие. Смотрим вот эту классную квартиру, друзья. Посмотрите, как здорово. Вот такая у Ромы классная собака. Миша уже ее использовал. Посмотрел, как на ней можно прыгать. Все здорово. Так, друзья, мы опять возвращаемся к вам. Мишуня, что ты скажешь своим зрителям? Персик. Персик, вот персик, друзья, персик. И усы, мы всем вырезали усы. Вот такие классные усы. Дядя Миша, и не зря тебя назвали дядя Миша. Дядя Миша с такими классными усами, да? Ну-ка, покажи усы. Какие у тебя усы, Мишуля? Супер, Давай супер еще, давай усы. еще усы. Дядя Леша, дяде Леше не надо прикладывать усы. У него целая борода. Да? Так, дядя Леша приложил, он весь гладкий, как шарик. Приложил себе усы. Ну-ка, посмотрим. Тебе идут усы. Да, такой серьезный дядя Леша. А Рома? Рома? Что Рома скажет зрителям канала Босс Калибос? Что скажет Рома? Ну-ка, что ты скажешь? Рома, что ты скажешь? Ой, какие усы классные у дяди Ромы. Мишунька, ну-ка, посмотрим. Что у нас там? Усы прикладываются. О, друзья, классные усы.
Ага. Чик-чик. У дяди Леши усы растут на голове. Друзья, дядя Леша, как я уже говорил, специалист по кухням у нас. Посмотрите, какие у него классные кухни. Кто хочет заказать такую классную кухню, звоните дяде Леше, и он вам сделает классную кухню. Эта кухня просто мега отличная. Мишуль, пойдем посмотрим, какие кухни у дяди Леши. Да? Что у нас? Смотри, открываем. И у нас что здесь? Смотрите, какая кухня. Она открывается, друзья. И здесь супер. Посмотрите. Это квартира нового века. Вы такое никогда не видели. Это просто супер. Мишуль, тебе нравится? Да, посмотрите, какая печка. Друзья, духовка, холодильник какой, друзья. Все встроено. Дядя Леша у нас специалист по кухням. Да? Мишуль, а ты покажи. Давай ты проведешь экскурсию по квартире, давай? Что ты еще покажешь? Ванну, туалет? Пойдем покажешь ванну, туалет. Закрывай холодильник. Закрывай. Все, пошли. Пойдем. Открывай. Что ты покажешь? В гостях какую-то квартиру. Что ты покажешь, сынуль? Что? Открывай. Свет зажигай. Вот ты умничка. Друзья, вот такая супер ванна. Супер ванна. Игрушечки, да, посмотрите, какие классные игрушки. Потрогаем, сейчас папа даст тебе игрушку. Посмотрите, друзья, какие классные игрушки. Осьминожку? Осьминожку, друзья, сейчас папа даст осьминожку. Мише. Сейчас папа тянется за осьминожкой. Вот, папа дает Мише осьминожку. Друзья, вот такая классная ванна. Эта квартира находится в Кудрово. Друзья, вообще, честно говоря, мы первый раз посетили Кудрово. И мы просто в шоке. Классные квартиры, друзья. Очень классные квартиры, действительно. Дома кирпичные, обалденные, честно говоря. Поставить на место? Давай. Так, Миша ставит задачу папе поставить на место. Ставим на место, сынуль. Так, пойдем смотреть дальше. Мы вот показали. Такая вот обалденная, друзья. Ванна. Да, давай кошечку посмотрим. Где кошечка? Вот она, кошечка. Кошечка, друзья. Кошечка, иди мне. Иди сюда. Как зовут кошечку? Бальдожная такая кошечка у нас. Ну, это Лиза. Лиза? Ну, какой укол. Лизочка. Лизочка. Погладь Лизочку, сынуль, погладь. Ну, это очень низкий. Не бойся, она такая сладкая. Смотри, какая, погладь. Погладь ее, погладь. Ну, давай ручкой погладь. Ну, сейчас вот это дырочка. Давай, погладь. Боишься? Не боюсь. Нет? Не боишься? Вот Мишуня залазит туда. Вот там. Такая мягкая. Мягкая такая кошечка у нас. Да? Ой, такая сладкая. Совсем не больно. Совсем не больно. Ну ты аккуратно ее, да? Погладь. Вот так вот. Вот она такая сладкая кошечка. Аккуратно. Да все? Пойдем смотреть дальше квартиру. Она меня съела, она просто ноточком. Оп, ну даже не больно. Она Не больно? Она даже меня даже не царапала. Не поцарапала? Нет? Нет, она просто на ноточку. Оп. И все, да? Да. Так, Лиза, ты чё Мишу ноготочком? А, Лиз, ты чё Мишу ноготочком? Ну, не больно. Не больно? Ну ладно, мы ее прощаем, да? Все, куда идем дальше? Мишунь, куда дальше идем? Куда дальше идем? Да что она туда залезла? Ну, ей там нравится теплый пол, ей там нравится. Куда идем? В туалет? Ну, тут. Пойдем покажем друзьям туалет. Какой у нас туалет классный. Друзья, у нас дядя Леша, хозяин квартиры. Ой, мышка у кошечки, да, такая игрушка? На мышку. На мышку. Не хочет, ленивая кошка, не хочет мышку. Пойдем посмотрим туалет, сынуль. Она хочет мышку. Хочет, да? Точно? Да? Ну, вот так вот пускай лежит с ней. Пойдем посмотрим туалет, пойдем? Да, давай. У нас дядя Вот Леша всё её. дизайнер по кухням. Вот. И у него присутствует общее дизайнерское такое мышление по поводу всей квартиры. Ребята, квартира просто обалденная, да? Обалденно. Обалденная просто квартира. Давай, заходим в ванну, давай. Нет, это мы в ванной были. В туалет, да? Да, вот его. В туалет. Посмотрим, что у нас в туалете. Открывай, Мишуня. Вот.
Друзья, вот такая душевая. Просто обалдеть. Посмотрите, какая классная. Классная душевая. А потолки... Ой, папа себя снимает. И Мишку. Мишка, привет! Друзья, вот такой классный туалет. Просто супер. А самое главное, друзья, в этой квартире потолки 2,80. 2,80, понимаете? Кудрово вообще, я не ожидал, что в Кудрово такие кирпичные, красивые дома. И вот такая комнатка. И вот у нас в этой комнатке тетя Наташа и Рома. Ромашка. Он такой балдежник лежит, такая у него кроватка классная. Супер. Тетя Наташа, а ты с ним спишь, да? Нет, он спит тут, а я сплю вот на диванчике. Тетя Наташа спит на диванчике. Вот, Миша. Да? Вот какая машина. Ой, машинка. Друзья, Миша хочет вам показать вот такую классную машинку. Ну, я тоже хочу такую. Ну, купим мы тебе такую машинку. У тебя же была такая. Мишуль, у тебя была такая аварийная машина. Ты ее куда-то задевал. Тихо. Тихо. Тетя Наташа, как она тут включается? Тут такой выключатель. Он гаснет и... Видишь свет как? Ты держишь? Ага, тут, друзья, тут смотрите, тут держишь, и свет гаснет. Вы видите? Тускнеет. Вот тут такая ситуация. Вот так интересно. Как все у нас происходит. У нас тут свет, смотри, супер технологии, друзья. Выключай. Надо резко, просто один раз нажать. Вот так вот. Раз и отпускай. Нажми. Раз и Быстро. все. И смотри, какие Друзья. звездочки. Вот у нас звездочки. Смотрите, какие на потолке. Облачка, звездочки. Супер просто, друзья, супер. Вот. И они у нас меняются, облачка. Класс как. Друзья, но это еще тетя Наташа с дядей Лешей еще не до конца сделали ремонт. Они когда сделают, они покажут все это. Петушок такой. Петушок у Миши. Смешной, да? Да? Смешной. Ну что, Миш, пойдем? И глазки. Пойдем, Мишунечка? А с глазы. Возьми Да, с собой, поиграй. Поиграй, сыной. Друзья, вот мы сделали такой краткий экскурс по квартире дяди Леши с тетей Наташей. Мы показали все, да? Все, что могли. У них вообще классная квартира. Такой минимализм. Ой, Миша меня кусает. О, тут такой Миша кусает папу петухом. Папу петухом кусает. Все, давайте, пока. Миша проявляет какую-то агрессию. Сынуль, ну ты передашь привет своим друзьям? Передавай. Вот какой каток. Передавай привет. Друзья, папа не заметил, а Миша весь в наклейках. Вы посмотрите, что Миша творит. Он весь в наклейках. Вы посмотрите. Он и на папу наклеил наклейки. Я думаю, откуда у меня эти наклейки? А Миша весь в наклейках. Посмотрите. Бульдозеры. Белазы какие-то у него тут. Вот посмотрите. Машины какие-то. Это что-то с чем-то. Вот это да, сынуль. Друзья, у Миши после скитлс-трянки появилась тракторянка. Посмотрите. Он весь в тракторах. Это называется тракторянка. Вот это да. Это опасно? Дядя Леша, это опасно? Опасно. Опасно. Тракторянка это очень опасно. У меня рыба-трянка. Рыботрянка. У дяди Леши рыботрянка. У тети Алины. Полосянка. Полосянка. У меня полосянка. Полосянка. У дяди Леши. Бородянка. Бородянка. А у Миши тракторянка. Что будем делать? Друзья, у Миши тракторянка. Миша, еще раз покажи друзьям тракторянку. Тракторянка. Посмотрите, какие тракторы Миша наклеил на себя. Это наклейки, литранки и бульдозеры. Какие симптомы, Миша? Какие симптомы, Миш? Дядя Леша спрашивает, какие симптомы у тракторянки? Хорошее, наверное, настроение. Да? Хорошее настроение, клей, да и все, скажи, да? Клей тракторянку. А у дяди Леши бородянка? Дядя Леша, бородянка, она как лечится? Бритьем? Тетя Алина, как полосянка лечится? Не знаю, стирать надо чаще. Я знаю, но не буду детям это говорить. Ой, а у дяди Леши как? Рыботрянка и глазарянка? Здорово, друзья. Вот такая классная квартира у дяди Леши. Все Да? болеют.
Всех заразили. Мама Маша. Одна мамаша краснотрянка. Краснотрянка у Маши мамы. Краснянка. Краснянка. А у Миши усянка еще появилась. Да, сынуль? Усянка. Да? Здорово. Очень здорово. Босс, Калибос. Пока-пока. Мы вам показали, как мы были в гостях, обзор квартиры. И как нам было хорошо. Пока. Вот еще какие книги. Вот еще книжечки такие, друзья, да? И вот еще какие вещи. Еще вещи, да, друзья, вот такие. Но это еще не до конца сделан ремонт, будет сделана стенка. Ну, потом покажем еще, да? Пока-пока!